обезьяна кашалоты и зеленый попугай. И зеленый попугай. Молодец. Чика-попугай. Чика-попугай, да. Ну, давай песню. Антошка. Антошка. Пойдем в Школу. Кики-бу. Кики-бу. Как меня зовут? Ну, чика-бокса. Кики-бу. Кики-бу. Что такое? А что такое? А? Что такое? Хорошо, давай песню. Крокодилы, бегемоты, обезьяны, кашалоты и зеленый попугай. Дальше. И зеленый попугай. Ну, молодец. Чика-попугай. Чика попугай. Ну, давай. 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 Как коробцу. Чика-бокса. Так, сюда. Ну, давай. Ну, давай Антошку. Антошка, давай. Антошка. Антошка. Пойдем копать дом. Та-та-та-та-та-та-та. Что такое? А что такое? Что ты чё? А чего? Чё такое? Ну, чего? Чего? Кики-бу. Ну, чего? Ничего. Куцу. Что такое? Хорош. Кто хорошенький? Джимми хороший. Ну, что? Что тут какой? Ну, ну, скажи, я тебя люблю. Давай. Давай. Ну, что такое? Ну, давай. Ой. Кто хороший? Кто хорошенький? Как меня зовут? Чика-чика-чика. Скажи, я тебя люблю. Кико. Кики-бу. Кико. Давай, чика. Как меня зовут? Ну, чего? Ничего. Вот чушь. Смотрю. Ну, смотри у меня. Какой? Ой, Хишонтайт. чего? Ну, чего? Круто. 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 Чего? Чика. Давай. Ну, давай. Давай кукарачу. Да, чиканура. Чиканура. Ну, Что кушал? Пупси-пупси.